Привет, подписчики. Сейчас я расскажу, как мы вешали жалюзи. Но жалюзи висят снимать не хотелось. Давайте сейчас снимем, покажу. Так, просто вот кронштейны вот здесь вот прикручиваем на саморезы. А потом просто вот так ставите их вот так. Поставили. Подожди, блок. Вот Санек, сейчас блок снимаем. Сейчас так вот так. Сними поближе, так ставишь, там как бы на рельсе все встает, вот так вот защелкиваем. А веревочки обрезаются под... Ого. Так, это специально было. Просто, это было специально сейчас. Один ставил Саня, я ставил левую, короче. Там все работает как надо. Так, что-то я видел, ставил не так. А там уже два. Блин, что за проблема? Вроде стоит, а там не знаю. В общем, ой-ой-ой, вот это проблема. Сейчас. Ребята, можно вас? Да, конечно. Женек, давай скажи, пускай подписывается на канал, ставит лайки быстрее. Сейчас, секундочку, смотри, надо показать, как пользоваться. Вот так, смотрите, чтобы ее зафиксировать, нужно вот так завести в бок, хоп, и там как бы рычаг ставится. Опускаем. Точно так. Раз, все в уровне. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Вступайте в группу ВКонтакте. Вступайте в группу ВКонтакте. Все.